Что произойдет, если не обращать внимания на храп? Во-первых, это приведет к обструктивному апноэ во сне. То есть вы начнете задыхаться во сне, и у вас будут все текущие проблемы. Это будет повышать риск сердечно-сосудистых заболеваний многократно. То есть умереть от инсульта, от инфаркта вы сможете намного быстрее, чем окружающие вас. Вы будете чувствовать постоянную сонливость, снижение концентрации, мотивации и вообще желание жить. И депрессии часто связаны в том числе с храпом и с апноэ во сне. И нарушение когнитивных функций, соображалка ваша будет работать не настолько эффективно, как могла бы. А вы же хотите быть эффективным.